Ребят, мы здесь сидим на своих местах, а кто никто не подходит. Сядьте. Спасибо, Гуляли. Первый отряд, готовы? Да! Это мы сейчас будем петь. Я сижу и смотрю в небо из чужого окна и не вижу ни одной знакомой звезды. Я ходил по всем дорогам и туда, и сюда, обернулся и не смог разглядеть следы. Но если есть в кармане пачка сигарет, значит все не так уж плохо на сегодняшний день. И билет на самолет с серебристым крылом, что летая оставляет в земле лишь тень. Спасибо первому отряду. Спасибо. Хотел быть виноватым, быть виноватым. Спасибо первому отряду. А что пропало? Нами